Известный шеф-повар Поль Бокюс однажды сказал: «Жизнь — это маленькая кухня, на которой мы готовим блюда под названием «счастье». На этой кухне мы сами себе шеф-повара, и только нам решать, какие ингредиенты мы будем добавлять в наши блюда». Важно помнить, что универсального рецепта нет. Поэтому творите, пробуйте что-то новое. И, может быть, тогда, в конце, вас будет ждать награда.